спикеры подключились, 3 журналиста. Ага, тогда слово предоставляем, чтобы ознакомили нас со своими достижениями, итогами, результатами прошедших выборов, а потом на наши вопросы просьба ответить. Но это не в чистом виде, конечно, будет как брифинг расширенный, да, а обменяться мнениями, выслушать друг друга, встретиться, думаю, это не лишнее. Большое спасибо еще раз. Начинаем по старшинству Виктору Николаевичу. Только слово, давайте ограничим по времени, то Виктору Николаевичу можно будет до утра слушать его достижения. Здравствуйте, Виктор Николаевич. Гаврил Павлович, добрый вечер. Здравствуйте. Спасибо за комплимент. Ну, Да. Да, по 2 минуты, я думаю, хватит, да? Да, 2-3 минуты, наверное. Об этом мы говорили в начале. Ага. Я прослушал, извиняюсь. Угу. Ага. Так сколько формат? 3 минуты, да, давайте? 3. Да, если можно, Виктор Николаевич, пожалуйста. А потом, да, хорошо. Ну, во-первых, я хотел бы поблагодарить наших экспертов, журналистов, Елену и Игоря. Олега я не вижу пока, которые инициаторами этого, значит, разговора. Наших коллег, депутатов, руководителей партий. Но я сразу начну к делу. Времени очень мало. Вообще нужно по итогам сказать, что выборов у нас демократических нет. Закончились они. Все. Их нет никаких. Ну все, какой бы показатель ни взять. Но явка на отдельных избирательных участках в Нерюнгри, где 8 тысяч избирателей, победитель набрал 90 голосов. Ну, вы можете... 90? Да, 90 голосов набрал победитель. Явка низкая, явка. Да, о чем говорить? Да, 16-9%. Это раз. Во-вторых, ну, 3 дня голосования. Если надо было у нас 1000 где-то участковых избирательных комиссий, нужно 1000 наблюдателей, а сейчас нужно 3000 избирателей. Около 1 миллиона нужно заплатить наблюдателям. Но практически никакого контроля нет. Контроль закончился. Дальше. Ну, голосование организовано при дворовой территории, можно голосовать. Во дворе поставить палатку, какой-то ящичек сделать и голосование проводить. Но куда дальше? Но самое главное, народ уже 70% не приходит на голосование. Это беда большая, беда. Просто это закончится, но не разговором закончится. Такое значит, такое отношение к себе народ просто дальше терпеть не будет, это точно. Ну, нарушение. Вот у меня, Сергей, подойди сюда, пожалуйста. Вот Сергей у нас выдвигался, молодой коммунист, выдвигался, значит, выдвигался в Тамоте, в городское собрание. В Тамоте выдвигался. В Тамоте. Он писал 2 жалобы. Значит, там «Справедливая Россия» выиграла. Ну, «Справедливая Россия» там из 7 кандидатов, которые выиграли, я не знаю сколько, но, по-моему, все сторонники, не члены партии. Ну, ладно, от «Справедливой России» шли. Он написал, они распространяли листовки, которые не зарегистрированы. За это, если бы Компартия допустила, сняли бы с выборов. Он писал 2 раза, значит, в избирательную комиссию. Избирательную комиссию направляли письма в полицию, полиция не отреагировала. Эти листовки, которые не были оплачены, ни выходных данных, по 2500 были отпечатаны, они так и срабатывали. Никто на это не обратил внимания. Это сплошное нарушение. Потом нужно вообще эти день голосования перенести. Сентябрь уже сколько говорили? Неудобный месяц, на март месяц. Следующие вопросы. Ну, подкуп избирателей. Ленинский. Вот у нас 11 было кандидатов, уже зарегистрировались в главы. Они заняли 2-е место практически везде. Но у нас в поселке Светлый. Первый заместитель главы администрации и не скрывал, что он поддерживает другого кандидата, который выиграл. Используя свою административу, он не имеет права это делать. Наш кандидат подавал 2 жалобы в суд. И суд, зная, что он не прав, принимал решение отказать в исковом заявлении. Поселок Ленинский. Там у нас Потеруха Анатолий. Он за полгода программой своей выступил. За полгода уже там выступил с программой. И он не выиграл только потому, что, значит,
подкуп избирателей был. Но людям предлагали водку, предлагали деньги, предлагали, ходили по квартирам, заставляли, принуждали к голосованию. Но это же, как можно характеризовать нарушение? Вот я, время уже истекает, главу, хочу еще раз сказать. Во-первых, Единая Россия, не надо там на каждом углу говорить, мы выиграли. У кого выиграли? Во-первых, среди половина кандидатов от Единой России, они шли самовыдвижением. То есть они слово Единая Россия боялись уже неприлично произносить. Да, неприлично. Это раз. Второе, значит, то, что закон об избирательных правах, просто не выполняется. У нас выборы организуют, списки, выборы, значит, места для работы участковых комиссий организовывать администрации. Они сегодня поддерживают только кандидатов от власти. Пора с этим заканчивать. Я с чего начал? Выборы демократически, все, закончились. Если были наполовину где-то демократы, то сегодня ей просто не пахнет. Но у нас выборы очень большие, еще буквально, я уже нарушаю регламент, извиняюсь, коллеги, скажу все-таки, не могу промолчать. У нас же выборы глав губернаторов много избиралось, законодательных собраний. Посмотрите, все губернаторы, 80-70% за них проголосовало, а Тамбовский, это больше, чем за Путина отдавали. В принципе, Тамбовский губернатор, написал, наверное, себе, 90% за него проголосовало. Он член Единой России. А партия Единой России в Тамбовской области проиграла всем. Давайте. О чем говорить-то вообще? То есть такие даже есть... То есть такие... Третий раз, если мы не вмешаемся, и я обращаюсь к журналистам, коллегам нашим, вот сегодня выступает, и, значит, мы, руководители фракций, надо серьезно поднять голос, что выборы дальше, если так будет продолжаться, это не выборы. Это не выборы. Демократию нужно просто восстанавливать. Не выборы. Очень серьезно. Нужно говорить, протестовать, писать и добиваться того, чтобы народ все-таки имел право голосовать. Да. И избирать того, кто считает. Фальсификация идет. Везде. Большое спасибо, Виктор Николаевич, мы вас поняли, услышали. А теперь, пожалуйста, или Гавриил Павлович, или Юрий Иннокентьевич, кто из вас готов сейчас? Пожалуйста. Я готов. Что там? Давайте. Спасибо, Ирина. Да. В первую очередь хочу со всеми поздороваться. Добрый день, уважаемые участники. Рад всех видеть после тех дебатов, тех выборов, которые прошли. Конечно, хочется подвести итоги. Во-первых, естественно, по территории Российской Федерации партия «Справедливая Россия» получила одного губернатора, получила, соответственно, одного депутата Государственной Думы. У нас там произошло перемещение. Это из больших изменений, которые у нас произошли. На территории республики мы, соответственно, дополнительно, не дополнительно, а 7 глав муниципальных образований у нас прошло. 7 глав, да? Да, это 1 в Верхоянском, 3 в Татинском, на территории Алданского улуса 2 и 1 в Горном. И по муниципальным выборам 57 из тех 190 кандидатов, которые мы выдвигали, 57 прошли этот выборный фильтр и, соответственно, заслужили звание депутата. Это те итоги, которые мы получили. Таким образом, по итогам, по численности мы подтвердили наше второе место на территории республики после Единой России по количеству депутатов, по количеству глав. Надеемся в дальнейшем продолжать эту тенденцию, дальше продолжать борьбу, идти в выборную часть. Те выборы, которые проходили, они достаточно крупные у нас были, потому что порядка 1100 различных мест
соревнования шли по ним. И вот огромное количество. Конечно, хотелось бы, чтобы они не единовременно, как сейчас происходили, не один день, не 2 дня голосования, чтобы было, как происходило. То есть первое, по количеству бы их как-то разбавить, потому что тяжело одновременно сразу по 1000 кандидатов единовременно выдвигать в силу количественного состава и нашей территориальной разбросанности. Ну, вторую тема, конечно, это единый день голосования, который он стоит неправильно и неудобно. Это те постоянные тенденции, которые происходят. Из особенностей нынешней, что бы хотелось отметить, то, что мы отмечали на своих собраниях «Справедливой России». Первое, это то, что достаточно серьезно замалчивается стало последнее время на средствах массовой информации, в средствах, в социальных сетях, и органы власти начинают замалчивать выборы о том, чтобы призывать людей на избирательные участки. Таким образом, в нашем понимании происходит то, что власть замалчивает единый день голосования и старается туда загнать только своих и замолчать. То есть первое, это вот тишина. Вторая особенность, которую хотелось бы отметить, это небывалый рост досрочного голосования, который мы отметили в эти выходные дни. Это на территории города Якутска, на Центральном округе проголосовало 7% избирателей досрочно. Именно 605 человек пришло досрочно до дня голосования. Обычно 30-40 на этом участке было. 30-40 и 605. Это связано не с повышением сознательности, я так понимаю, наших избирателей. Видимо, что-то другое там происходит. Мы считаем, что тот админресурс, который работал, те провластные структуры, которые существуют, именно они организовывали повышение этой явки. Другой пример – это вот Хангаласский улус. Здесь 1666 проголосовало досрочно, из них 138 в труднодоступных. Ну, труднодоступно, я с ним Прошу не согласен. прощения, можно повторить, я прослушаю. Хангаласский. Хангаласский 1000? 666 досрочно выдано, из них в труднодоступных 138. Ну, 138, понятно, это всегда бывает. Спасибо. И в день голосования выдано 7668. Получается 20% досрочного голосования. Вот это та новая реальность, к которой мы сейчас приходим. Это вот эти 10 дней голосования, когда раньше действительно по уважительным причинам люди не могли присутствовать, они приходили. А сейчас получается таким образом, если здесь 20% досрочно голосуют, а всего явка 35-40%, так тогда вот получается в единый день голосования приходит половина избирателей, и те 20%, которые досрочно приходили, они сразу же, получается, и определяют итоги выборов. Это катастрофа. Раньше такого не было. Это вот первые выборы, которые резко изменилось. То есть вот и в среднем по республике на этих выборах досрочное голосование составило 12%. 12. В среднем по республике досрочные. Да, от 10 до 12 по-разному. И то есть вот из последних выборов хочу ответить вам. Это первое, это тишина, замалчивание для широкого населения и повальное приведение досрочных людей на избирательные участки. Спасибо. Спасибо большое, Гавриил Павлович. Слушаем вас. Очень интересно. Спасибо. Продолжаем. Ну да, очень хорошие цифры привел наш коллега. И я хочу дополнить по поводу того, что вот сегодня говорил Виктор Николаевич, да, и по поводу выборов, то, что сегодня выборы все-таки на самом деле должны поменять. Я знаю уже, что в Госдуме уже рассматривается вопрос, чтобы выборы Госдумы были в апреле месяце 2021 года. То есть, скорее всего, перенесут на апрель месяц. Это уже, грубо говоря, там процентов 90, что выборы будут в апреле. Ну,
мне понравилось выступление Владимира Вольфовича Жириновского, да, который выступил в Госдуме сейчас, вот, который было вчера выступление, по поводу того, что по поводу тоже итогов выборов и по поводу того, что творит партия власти, по поводу того, что, как высказывается Панфилова, как спокойно все прошло, как все хорошо. То есть сегодня власть и ЦИК России, сама Панфилова сделала все, чтобы народ сегодня не пошел на выборы. Сделали все, чтобы сегодня пришли только те люди, которых заставляют идти на выборы эти 3 дня. И как сказал сейчас Игорь, а не Игорь, Юра, Юра сказал, что по поводу того, что действительно досрочное голосование, особенно в районах отдаленных, да, не то что в отдаленных, а вот в районных центрах, там, тем более значимые для республики, как главы районов, да, потихоньку за 3 дня проголосовало 20% избирателей досрочно. Из общего числа количества там 35-40%. На самом деле это показывает одно, что хотели мы всегда как лучше, но партия власти показала сегодня, что она не хочет никакой демократии, как сказал Виктор Николаевич, она не хочет вообще честных выборов, порядочных выборов. Сегодня выборы в Госдуму, не в Госдуму, а на главы губернатора, да, регионов. И самый маленький результат, да, это Островский, от наш кандидат от партии ЛДПР в Смоленской области, 56%. Ну, вот это вот реальные цифры, которые есть. Я знаю Алексея уже там последние 12 лет, да, губернатора. Я знаю его как человека, у нас там небольшая разница в возрасте. Я был у него не раз в гостях в Смоленской области. Но действительно, этот человек никогда не воспользуется никаким административным ресурсом и никогда за все эти годы никаких там подвохов и в плане там у него команда от разных партий, у него коллектив, заксобрания от разных партий, то есть все демократично. Но это же как бы на самом деле вот то, что сказал Виктор Николаевич, Тамбовская область, тому пример. Губернатор набирает под 100%, а все там заксобрания, городская дума проигрывают полнейшую работу в этом направлении. Ну, а подытожить, мы, как бы у нас очень много выборов, если вы знаете, проходили в национальном регионе. И, как говорю, очень тяжело в национальном регионе, особенно в национальных наслегах, да, участвовать в партии ЛДПР. Я уже стал бороться все-таки не за количество депутатов, а за качество депутатов. Потому что многие депутатами, которые становятся, мы это прекрасно знаем, забывают о партии. Так как я сказал мои коллеги, что многие идут самовыдвиженцами типа от партии или вообще членства партии не имеют. У нас такого нет. У нас всегда идет на выборы человек, который партиец, как минимум 1 год. Если не 1 год, а меньше, то значит он должен какая-то быть у него репутация, кто-то должен за него сказать, кто-то должен за него поручиться. Мы выдвинули 80 человек, ну и 10%, как я и думал, что стабильно мы 10% это наши, 8 депутатов, но они на самом деле молодые и очень значимые. Да? Мы выиграли в Амиконском районе, у нас одномандатно прошла девушка, которая стала депутатом районного совета. То есть это очень, я считаю, хорошо, значимый такой район. Ну и все поселковые, естественно, наши. Это и Максоголохи у нас никогда не было. В Чекурдахе у нас добавился человек. В Айхале у нас был 1, сейчас у нас там 4. 2 было, сейчас 4. В Тамоте у нас наконец-то молодой человек появился, у нас был депутат, еще поменялся, да, на другого. Ну, во всяком случае, никогда в городе Алдане было тяжело попасть в городской совет. Я знаю, что «Справедливая Россия» удачно там поработала. Ну, тут, видите, опять же, сегодня конкретно сказал Владимир Вольфович, что партия «Справедливая Россия» это подпартия «Единая Россия». Это абсолютно сейчас убеждаемся в этом, да, что деньги и ресурс решают все эти победы, которые подразумевают под собой именно то, что сегодня, это как бы, говорить дальше не буду, потому что так все понятно. Послушайте Жириновского. То есть у нас в Алдане появился 30-летний молодой человек, тренер, спортсмен, и как бы, который тренирует и работает на территории Алданы. То есть, так, вроде бы скромно, но я считаю, что они как бы все наши, все порядочные, все молодые, до 30 лет. И, как бы, я думаю, в дальнейшем они будут как раз и решать судьбу вот серьезных промышленных таких городов, наслегов, Айхал, Тамот, Алдан, Уснера, Микон, да, Угольный, получается, Верхнеколымский, Чекурдах, Максоголов. Коротко вот так, что еще добавить?
Ну, про Памфилову сказал. Ну, и как бы в концовочке то, что происходит, вот вообще просто я сейчас коснулся, там вот, я говорю, что я пытаюсь донести до главы республики, я пытаюсь донести до руководства нашего правительства, да, что сегодня куда ни коснись, и я разговаривал с нашим новым исполняющим обязанности председателя правительства, да, у нас везде страшный бардак. В спорте, на стройках, вот сейчас показатель недостроя Кальвица 18, детские сады, вот так, как меня обманывали в Алданском районе по поводу Солнечного, да, что не надо нам это. Школы, которые сегодня не могут полноценно работать. И сейчас пример, Лена, ты это прекрасно помнишь, что я последние 6 лет просил 7, чтобы в городе Якутске занялись пристроями, надстроями, да, чтобы там эти 50, там 100 миллионов выделяли по чуть-чуть, и по чуть-чуть школы наращивали в центре города какие-то площади, чтобы были дополнительные классы. Вы меня не Да, слышали? вы очень давно эти темы поднимали, что Да, нехватка да, будет да. еще задолго. Помните? Да, и, Приводили да, в пример 20, еще да, другие города. я и проект сделал за свой счет, и изыскание сделал за свой счет. 21-я, 23-я, 30-я школа, чтобы добавилось по 8 классов и по актовому залу. И сегодня показатель. 23-я школа не работает на полную катушку. 21-я школа не работает на полную катушку. То есть дети учатся только с 1 по 4 класс, и то там непонятно понедельно. Это уже как бы, ну, понятно, что если в классе, в школе 2000 человек, а школа предназначена на 350 человек, естественно, никто туда не попадет, тем более с этой пандемией, это будет становиться еще страшнее. Спасибо. Большое спасибо. Лена, разреши Тогда мне... вопросы, коллеги? Лена, ага, давайте я первый вопрос. Вопросы? Сначала мы не проинформировали, да, или проинформировали по WhatsApp, что мы приглашали Владимира Владимировича Амосова. Он вчера дал согласие, а сегодня сослался на занятость, по-моему, да? Да, как в банке, Это из объяснения причин резко отказался. Очень плохо. Угу. И вот у меня тоже в связи с партией «Единая Россия» вопрос такой. Можно ли считать прорывом результаты нынешних выборов для «Единой России»? У них же была полоса неудач, начиная с президентских выборов 2018 года, когда вот за кандидата от КПРФ у нас республика мощно проголосовала. Потом, значит, прокол был на муниципальных выборах мэра Якутска. И потом был прокол с этим голосованием по Конституции. А сейчас вот как вот, уважаемые политики, депутаты, как вы думаете, у них прорыв все-таки наметился, да? Или рано еще об этом говорить? Ну, я хочу сразу обратиться к коллегам и к Юрию, и Гаврилу. Значит, нам нужно внести в законы о выборах и в госсобрание, и, значит, муниципальные выборы, и по референдуму. Вот какие вопросы. Первое. Вернуть статью голосования против всех. Это мы имеем право такое. Это раз. На муниципальных выборах можем это внести. Второе. Видеосъемку. Сегодня она обязательна только при выборах президента Российской Федерации. А на других уровнях выборов не обязательно. По решению участковых комиссий нам нужно внести, видеосъемка должна быть обязательно. Направлена на урну, и можно было тогда вести контроль, потому что сейчас многодневное голосование, этого не получишь. Потом, ну как можно говорить, вернули ли свои позиции? Выборы — это должно быть решение проблем. Как могут в Аргахтаке 100% проголосовать за Единую Россию, если там пожары к селу подошли, никто их не тушил? Как могут в Алдане проголосовать за Единую Россию, если сегодня власть, в том числе Единая Россия, дает возможность вырубать нас лес? И мы не можем сейчас отменить вот эти по АМГе и по Алдану, которые выигрывают олигархические компании, вырубать лес. Как могут они за это проголосовать? То, что у нас сегодня горел лес, столько мы потеряли леса, и никто за это не отвечал. Как могут в Андрюшкино, Колымское, в Чекурдахе проголосовать в Артильском районе за Единую Россию, если сегодня там уровень жизни ниже, чем в целом по республике, по Российской Федерации? Если нет рабочих мест, если нет, значит, возможности долететь за 35 тысяч Черский Чекурдах до Якутска, и мы не можем
транспортную доступность им сделать, как они могут, значит, за них проголосовать? Какого прорыва. И стыдно. Стыдно сегодня какой-то... Наверное, и Амосову тоже стыдно было прийти сюда, вообще-то что-то сказать такое определенное. Ну и вот, наверное, Юр, ты, наверное, не оговорился, когда сказал, мы получили. Мы получили одно губернаторское место. Наверное, это есть. Ты не оговорился. Получили. Получили. Если у нас в Ростовской области кандидат от КПРФ Женя Бессонов, Таганроге, это рабочий город, промышленность, 2 раза, значит, обогнал губернатора, ныне избранного, Голубева, а в остальном он проиграл, там 30% явка. Там смогли защитить голоса, смогли. В 2 раза его обогнал, а потом он проигрывает там 75% в целом. Вот именно получили, распределяет мандаты. К сожалению, это так. И ни о какой там прорыве говорить-то стыдно. Понятно, Виктор Николаевич, спасибо. Кто-то еще хочет Да, высказать? конечно, присоединяюсь к Виктору Николаевичу. Дополнительно хочу пояснить о том, что, еще раз, я считаю, что вот прорыв, тот, который происходит в настоящий момент, укрепление Единой России на территории республики, он обусловлен 3 причинами. Первое – это то, что чиновники в рабочее время занимаются агитацией на своих рабочих местах, используют служебное помещение, делают это в рабочее время и за счет бюджета республики летают на вертолетах, занимают агитацией. Да. Это то, что происходит. Следующее – это вот особенность тех выборов, которые прошла в последние выходные. Это то, что всеобщее замалчивание выборов для того, чтобы общая масса населения не ходила, не знала о том, что будут происходить выборы, и при этом максимальное усиление досрочного голосования и приведение бюджетников и тех, кто сидит на бюджете, досрочно на избирательные участки. Вот. Над этим необходимо устранить. Можно я добавлю по поводу бюджетной сферы, да? Мгм. Если мы начинаем касаться как раз-таки бюджетной сферы, то и сейчас, когда я уже веду свой блог независимый, да, я вижу прямо, не знаю, ко мне обращается очень много сотрудников бюджетной сферы, которые полностью подавлены, угнетены, и я не знаю, это рабы системы, я их уже называю так, потому что они боятся не то, что пикнуть, да, они боятся защищать свои законные права, их до того запугали, вот эта вот система, ну, не знаю, сейчас я вот прям могу так и говорить, да, система до того их додавила, что они боятся отстаивать права свои, зарплаты, премии, их пугают лишением не то что зарплат, их уже за людей, походу, не считают и говорят, типа, не будешь что делать, мы тебя уволим. Не нравится, уходи. Дверь там, и там, не знаю, и все. И поэтому сейчас я видя, какая ситуация в бюджетной сфере, прям люди, среднее звено, низшее звено, там, ну, допустим, если брать социальные учреждения, да, от санитарок до врачей, они боятся, не знаю, поднимать не то что глаза, они, грубо говоря, они боятся пикнуть против руководства и не хотят, и до того запуганы. Я вообще даже не знаю, как это можно назвать, что это вообще происходит. Крепостное право, да, Сюзан? Да. Крепостное право. Ладно, ну, твоя мысль понятна. Еще что ты хотел? Я от этого прямо пребываю в каком-то дичайшем шоке. Я не могу понять, как можно было довести людей до такого состояния, чтобы они боялись отстаивать свои законные права, на которые они имеют там можно я, да? право по Там закону. да, я понял, про что он говорит, вы абсолютно правы, да. Это у них другого варианта. Вы же видите по телевизору, что говорит Путин, да, то есть бюджетникам то давайте на фоне пандемии, бюджетникам дайте то, сохраним зарплаты, доплаты, все это сохраним. Естественно, сегодня я как предприниматель, и Юра меня тоже прекрасно понимает, сегодня очень многие мечтают попасть на работу в бюджет, да, то есть как бы они понимают по телевизору, что там выходные Стабильность добавляют. какая-то, типа Да, мнимая. стабильность, да, естественно. А то, что они запугивают,
У меня мама работала в Якутгражданпроекте, там 35 лет, а последние 16 лет в этом ЕКСМК. И это Старовойтов, который входит там тоже в политсовет, там, ну, там приближенный был Борисову и всем остальным прочим. Она говорит, нас сына повезли голосовать, когда выборы были главы. А я же, ну, говорят, типа, за Арсена Сергеевича голосовать. А я говорю, мам, да там никто в этой кабинке не смотрит. Мне прямо так сказали, типа, ну, всем они, как бы, ну, объявили, провели собрание, типа, сказали, вот, идите. А так я же должна за тебя же галку, ты же мой сын поставить. Я говорю, мам, ну, конечно, никто об этом не узнает же, мам, ты не переживай. То есть настолько, даже, представляете, моя мама, да, то есть человек, который уже, я человек, который прошел уже не одни выборы, то есть, как бы, смог... еле-еле убедила ее, что ничего в этом такого страшного нет. А я представляю, что происходит с простыми гражданами, которые работают в бюджетной сфере, и как сегодня пользуются административным ресурсом партия власти. При этом, да, им же как бы, вот я думал, что мы им дадим возможность, там, 3 дня, хотелось бы все как по-хорошему, там, заразу, чтобы поменьше распространялось, хотели, чтобы это было комфортно. Но мы даем опять в очередной раз, да, этим людям, да, этим руководителям, председателям там участковых комиссий, там еще что-то. Понятно, что они не все такие, да, но даем возможность вот так вот просто дальше продолжать разворовывать этот бюджет, дальше продолжать коррупцию развивать. Каждый пытается вот на этом, на всем заработать. Пытаются они прогнуться перед властью, показать, что у них там чуть ли не под 100% можно на участке заработать, да, всевозможные случаи. Это мы сколько поймали по всей России, каждый наблюдатель там, да, от каждых партий, сколько было всяких случаев, да, это которые увидели, а сколько пресекли, не рассказали, а сколько вообще не заметили. Об этом же никто не знает. И, естественно, вот эти 80-90%, и, как мы сейчас сказали мои коллеги, победы на разных уровнях, это, конечно, показатель. То есть мы можем бороться только с ними, действительно, ли громадными деньги громадными вкладывать, да, или искать тех людей, которые действительно здравые и грамотные, и которые не боятся идти на выборы, и не боятся, что их уволят с должностей. Ну, сейчас становится их таких все меньше, меньше и меньше. У меня вопрос к Юрию Иннокентьевичу. Спасибо, еще вопрос. Да? Юрий Иннокентьевич, вот Федот Тумусов, да, лидер вашей партии, в дневниках вот по итогам выборов написал, ну, в общем, обвинил Единую Россию в правонарушениях по Центральному округу в Якутске. Ну вот, во-первых, Единая Россия почему-то никак не отреагировала на такое серьезное обвинение, да? А во-вторых, вот будут ли суды вашей партии инициированы? Или вы смирились, в принципе, с этим? Да, Игорь, понятно. Так, ну, нарушение мы видим заключается в том, что досрочное голосование, это первое, и достаточно активное, там 6,77%. При общей явке в 35%, 7%, они, соответственно, тоже на 3 умножаются, там получается до 20%. То есть мы считаем, что 605 человек, которые досрочно проголосовали, а наш кандидат проиграл 115 голосов. Мы считаем, что вот в этом вот-то там собака и зарыта. Именно вот в этом досрочном голосовании, когда в приводе максимальное количество было избирателей. Это в этом было. Непосредственно нарушение мы видим в досрочном голосовании. Второе мы видим это в наружной агитации, которая проходила на протяжении последнего месяца. Это усиленное обклеение там баннерами всего города. Мы видим, что там было гораздо больше, чем было непосредственно в избирательном фонде у основного кандидата, так, у представителей Единой России. И в день голосования мы видели по городу Якутску, мы видели автомашины с баннерами, которые ездили, и мы видели, что напротив территориальной избирательной комиссии, напротив мэрии города Якутска, на центральном экране шла агитация за кандидата Единой России. Вот в этом мы видим нарушение. И считаем, что вот это все вот эти совокупность факторов и сыграли влияние. Вот. Будут ли судебные... Мы, помимо этого, мы видели, что кандидат Горев подавал на Федорова в суд по тем
нарушениям, которые он там посчитал нужным, но в первой инстанции он, как мы видим, он выиграл. Во второй инстанции, вторая инстанция отменила этот судебный акт и приняла справедливое решение, признав Федорова достаточно подавшим документы аналогично так же, как все остальные партии подали. Вот. При этом мы видели, что это все делала партия власти просто другими руками, потому что юрист, который представлял интересы безработного Горьева на самом деле на предстоящих элтуменовских выборах, этот юрист защищал интересы Единой России, действовал по доверенности от кандидатов Единой России и защищал их интересы. То есть это все те же самые люди, которые сидят на кормушке при партии власти. И еще один аргумент. Мы увидели кандидата Федорова на 2 избирательных участках. Это один был Хангаласов, кандидат Федоров, Петр Владимирович, который там поджидал Федорова Владимира Юрьевича, если он туда выдвинется. И второй Федоров, который был на территории города Якутска, тоже безработный, которого тоже нигде не видел, который тоже вдруг оказался на избирательном участке по Центральному избирательному округу. Вот те нарушения, которые в нашем понимании существуют, которые считаем несправедливыми. Их как-то можно, да, поймать за руку и как-то предъявить какие-то правонарушения? Это Там же, очень по-моему, уже не... Можно я задам вопрос Юрию Иннокентьевичу? Да, конечно. Спасибо, Лена. Ну, во-первых, вот я назвал, здесь со мной находится кандидат в депутаты в городское собрание Тамота Сергей Харламдин, да. Он подавал 2 заявления, Юрий Иннокентьевич, на «Справедливую Россию», которая выпустила листовки, не отмечены, где они выпущены, не оплачены, значит, не показаны в территориальную комиссию. Сплошное нарушение. Полицию он написал туда. Вы вообще, ну, я не знаю, как вам, в суд, что ли, на вас подавать или на партию? Да. Вот вы сейчас так много привели примеров, где ваша там несправедливость. А как вы допустили вот такого? Вы знаете в этом, что у вас происходило? Вот Сергей может сказать сам. Да. Скажи, Сереж, скажи. Вот 2 слова, я ему даю слово. Скажи, пожалуйста. Да, пожалуйста. Депутаты, молодой, пожалуйста, говорите. Мы Погромче, погромче. Со стороны кандидатов от «Справедливой России», то, что было не зарегистрированы агитационные листовки. Вот я Виктору Николаевичу уже не оплаченные, да, кандидаты не открывали специальные избирательные счета, то есть они уже в априори не могут печатать агитационный материал. Только путем индивидуальных встреч, собраний, да. Вот сегодня я передал решение избирательной комиссии муниципального образования города Томот Виктору Николаевичу, где в решении написали они мне то, что да, специального счета у них нет, агитационные листовки, да, незаконно, и они передали дело в полицию. Они обязаны были изъять эти листовки, изъять по закону. Этого не сделали. Юрий Иннокентьевич, ну скажи, пожалуйста, что-нибудь. А? Ну все. Хорошо, эти вопросы, во-первых, они не перекликаются. То, что я отвечал Игорю, вопрос, он касался непосредственно Центрального округа. И в рамках этого, соответственно, переходя к следующему, то, что Виктору Николаевичу, вот, по Томотскому округу оплачены с избирательного счета, они не могут быть по определению, потому что там, я так услышал, точно не знаю, что там происходило, но я так услышал, что там в связи с тем, что малый населенный пункт и открытие счетов не производилось, поэтому, соответственно, они производились без открытия избирательного счета. Вот. Относительно жалоб, которые там происходили, ну, не могу сказать, мне об этом особо не интересно, ну, выясним, в чем проблематика. Если вы уже подали жалобу, ну, соответственно, органы, соответствующая полиция выяснит. Еще вопросы, пожалуйста, коллеги. Если нет, то я могу задать. Хорошо. Пока, если нет вопросов, тогда мой вопрос такой. Скажите, пожалуйста, вот вчера, в эти дни стало известно, что 3 из новых 4 парламентских партий в России, да,
вернее, 3 из новых 4 стали парламентскими. Как вы относитесь? Видите ли вы в них каких-то конкурентов? Или вам спокойно, вы уверенно пойдете в Госдуму и на следующие массовые выборы в 23-м, да, году? Вот такой вопрос, пожалуйста. То есть это не именно по новым партиям федеральным, а не «Зеленая альтернатива», «Новые люди» и «За правду». Вот такие 3 партии стали парламентскими. И как вы считаете, одна из них там вообще пытается, ну, обещает, вернее, планирует составить жесткую конкуренцию даже самой «Единой России». То есть тогда уж что говорить о других, как бы, такой вопрос. Как они составят конкуренцию, если их никто не знает пока? Ну, давайте я, чтобы не молчать, хочу 2 слова сказать на этот счет. Ну, я могу только поздравить их, что они вышли. Это с одной стороны, ну, вышли, значит, люди им доверяют, избиратели. Хорошо. Но и второе, нельзя не замечать, что сегодня партия власти, «Единая Россия», она политику проводит, чем больше разбавить политическое поле. Ну, смотрите, вот далее быстро зарегистрировали партию «Коммунисты России». «Коммунисты России», ну, это, ну, название такое, как и КПРФ, но они совершенно другую идеологию проводят. Но они голоса, конечно, отбирают, за них голосуют. Или там Прилепин создал, тоже непонятно. Я очень уважаю писателя, он мужественный человек. Но партию создал, тоже непонятно. Очень многие, или, например, есть партия КПРФ. Вот, Лена и Игорь, вы можете расшифровать ее? А я расшифрую вам сейчас. Казацкая партия Российской Федерации. Клона создали? КПРФ. Да, КПРФ, да. Казацкая партия, казачья партия, казачья партия Российской Федерации. КПРФ. Партия клон. Да, поэтому здесь те, что прошли, понятно, но все это для того, разделяй властвуй, ну не нами это изобретено. Сегодня есть партия власти, это очень сильно использует. А тех нужно, ну, поздравить, кто прошел здесь. Как можно относиться, да. Спасибо. Еще вопросы? Если... Не, ну я тоже могу дополнить о том, что новые партии, ну, борьба за власть, она всегда существовала с древних времен, еще с доисторических. В первобытно-общинном строе люди боролись за власть. И, соответственно, на предыдущих выборах это происходило, и в Государственную Думу. И на предстоящих, в следующем году, который будет Государственная Дума выборов, там, конечно, будут бороться различные политические силы, различные группы. Вот. Хотелось бы, чтобы эти выборы, то, о чем говорит непосредственно Виктор Николаевич, чтобы это происходило достаточно честно, открыто, а не за счет применения различных наименований. Там тоже дополнительно могу пояснить, что партии, которые используют слово «справедливость», еще дополнительно 3, и которые используют схожую символику, и все они стараются попасть в бюллетень для того, чтобы растащить бюллетени. Это все политтехнологические технологии, которые используют власть, ведут лишь к тому, для того, чтобы усилить лишь власть, укрепляла себя как власть и к изменению того, чтобы отсутствовали те социальные лифты, которые должны приводить к ее обновлению, очищению, потому что мы знаем, что без обновления ни один из социальных институтов не сможет меняться. Лишь меняемость власти только может привести к тому, что она будет изменяться, приводить к лучшему. А так они спокойно отгораживаются от всех и лишь ищут различные препоны. Вот. Ну а «Справедливая Россия» там, в свою очередь, будет бороться, соответственно, меняться там на близлежащих территориях. У нас вот в этот день голосования Магадан обычно они набирали достаточно малые голоса, на этих сейчас они получили 12%. Для нас это достаточно хороший результат, потому что на предыдущих выборах у них было 6%. Мы видим то, что протестные настроения в обществе растут, особенно на Дальневосточном федеральном округе. Но, к сожалению, политтехнологии используют это по-своему, либо дроблением, либо всяких карликовые, либо просто карликовые партии вводят, либо вводят схожие понятия зеркальные. Ну,
Даже Борьба да, Можно я ремарочку вставлю, да? да, да. Как раз-таки я на протяжении всей этой выборной кампании, как бы можно сказать, не участвовала ни как журналист, ни как кандидат, да, хотя многие мне предлагали идти самовыдвиженцем, либо от партии, но я нормальной партии здесь не вижу, как бы не видела, не вижу, и поэтому как бы, смысла нет, да. Но сейчас речь не об этом. Меня как бы особо задело именно выборы, которые прошли в моем родном Хангаласском районе. Об этом я как бы уже писала в социальных сетях. И когда кандидат Ариносов был поддержан Владимиром Федоровым, и я, как житель Хангаласского района, да, была дико возмущена данными кандидатами, и свое мнение я выразила. Вы прекрасно знаете, что я человек прямой и никогда ничего не скрывала, и говорю это прямо, и могу сейчас при представителе, при руководителе партии то же самое сказать и повторить, но выставлять такие слабые, конкретно слабые кандидатуры на выборах в стратегический район, мне кажется, это, не знаю, недоработка партии. Вот. А Риносов Это мое от кого личное был, мнение. Сусанна? От какой партии был? Он самовыдвиженцем был. Ариносов, ага. Он пошел самовыдвиженцем, но его поддерживал Федоров. Который здесь Владимир шел Юрьевич. от Справедливой. Да, да. И делать ставку на, не знаю, я, допустим, как хангаласец, была дико возмущена, что такую кандидатуру пытаются притащить на выборы главы. Но результаты около более 6%, в принципе, для самовыдвиженца, как Ариносова, да, это очень даже много, потому что некоторые эксперты говорили, что он не наберет даже и 2%, то, что, но тем не менее он набрал 6%. Можно Очень. я добавлю, да, потому что, Сусанна, Илья, или ты продолжишь еще? Нет, я просто хотела сказать, что Иринеев набрал 55%. Да, ты буквально немножко опередила как раз телепатия, да, потому что следующий вот у меня заготовленный вопрос, очень вот серьезно мы готовились к сегодняшней встрече, еще раз большое спасибо всем, да. Я хотела спросить у представителей и руководителей партии, а скажите, вот когда от вас шли кандидаты, да, на любые уровни выборов, у вас вот идет какая-то, не проверка, в общем, были ли от вас какие-то кандидаты, которые имели или в прошлом, или в недавнем прошлом, это не относится к Федорову, это другой случай. Сейчас я объясню, почему. В районах, именно в районах, которые привлекались к уголовной ответственности, или же были судимыми, да, потому что под конец же, вот почему опередила Сусанна, я как раз про Хангаласский район хотела спросить, потому что там какая-то непонятная ситуация вокруг победителя Иринеева, да, кандидата от партии власти. Об этом я тоже говорила. Он ранее был судим, да. Нет, смотрите, там какая ситуация получается. Да, вот как раз у Аммосова думала, сегодня спрошу как бы в лицо, да, но, к сожалению, нет возможности. Понимаете, там на сайте избиркома лично заходила, проверяла, когда пришло на WhatsApp, да, у него стоит фраза «имеется судимость». Потом по части 1 статьи 139, это незаконное проникновение, все вы знаете, и что-то там идет, какие-то вот эти юридические нюансы, что он там то ли прекращение, то ли что, но после вот всех этих возмущений в соцсетях, в WhatsApp, да, этот человек, Иринеев, значит, выходит и, значит, там благодарит, делится планами. Да ты лучше объясни, что у тебя в прошлом-то было, причем такие не в юности, там, не шибко в молодости, а примерно в наш период, в 6-х годах, вот, и поэтому вопрос у вас, а с этим как у вас, у других партий? Проверяйте, там, смотрите, это не играет роли, может быть. И еще раз, это не по Федорову, как бы именно по районам, вот по сравнению с Хангаласским. Я скажу. Да у нас половина депутатов Илтумена судимые, блин, я не знаю, там собралась кучка зэков каких-то. Сколько? Половина, говорит, судимые. Сузан, вы зря сказали, что нормальной партии нету. Нормальная партия только одна, это старейшая, которая уже более 30 лет, в этом году 31 год пошел, это партия ЛДПР. И она показала в Хабаровском крае, да, что такое, почему власть встрепенулась и показала, что такое в Хабаровском крае, когда 90% даже у нас нигде в Единой России столько никогда не набирала. 90% депутатов Заксобрания Хабаровского края – это ЛДПР. 90% депутатов Хабаровска – это ЛДПР.
90% Комсомольска-на-Амуре депутатов – это ЛДПР. Губернатор ЛДПР, 2 сенатора ЛДПР, 2 депутата Госдумы ЛДПР, ну и так далее. Когда забрали все кабинеты, когда забрали всех помощников, когда забрали все машины, когда забрали все зарплаты, когда забрали все, что можно, чем там жили партия власти последние там 10-15 лет, и вы видите, чем это обернулось для Фургала, который сейчас будет судим, да, то есть вспомнили там 15 лет, историю нарисовали и все остальное прочее. Как мне нравится партии власти, когда, сейчас, представляете, вместо Гоголева бы сидел я, да, вместо Григорьевой сидел бы Перфилев мой, да, вот, или Маша Таманчук, которая шла на городскую думу, и все машинки, джипы и все остальное, это было бы, да, в преддверии. Но ваши ЛДПР. позиции в Южной Якутии очень сильны же. Да. Ну да, Давно причем. да. Нет, мы заберем рано или поздно Южную Якутию. Но вы понимаете, я такой человек, у меня такое воспитание, что я не могу всяким черным технологиям, подкупам, вкидывания определенных каких-то денег, да, подкупа. В этом году на пандемию я потратил 1,5, наверное, миллиона рублей. Там, я только купил 14 тысяч масок, я посчитал точно. 14 только тысяч масок. Да, Валентин Семерков в Валдамском районе, там, более 5 миллионов он потратил там для детей, малоимущих семей, там, айпады, все остальное прочее. Но мы при этом не можем хвастаться этим, показывать или там что-то объяснять. Вот тот же, допустим, пример, мы там не будем сейчас поговорить про Арсена Сергеевича, там, да, про все эти разрезания. Я еще в 99-м году, вот, Юра свидетель, я поставил первую теплую остановку, да, и у меня их было 18 штук, теплые, со входом, да, а сейчас последние там 3 года, да, вы помните, при мэре Арсений Сергеевич и продолжение там разрезает ленту, вспомнили о теплых остановках. Мы сейчас к чему это я говорю? То есть мы делаем, но у нас нету такого ресурса, да, миллиардного на СМИ, чтобы опубликовывать то, что мы делаем, да, мы делаем спокойно, молча и понимаем, что мы реально патриоты своей республики, патриоты своей страны, да, даем рабочие места, работаем честно, порядочно, и на выборах также мы ведем себя порядочно. Естественно, мы исключаем всех, да, всех судимых исключаем. Естественно, мы исключаем, вообще категорически запрещаем выдвигаться судимым на любых уровнях и пресекаем, да. И, конечно же, хотелось бы, чтобы, понятно, у каждого разная судьба, но хотелось бы, чтобы действительно у партии власти, там, и не только у партии власти, да, у других кандидатов, которые идут на высокие значимые должности, да, там, глава района, глава там какого-то города значимого, естественно, чтобы у него там не было особенно судимости там криминальной. Может быть, да, кто-то попадался под административное какое-то, да, нарушение, и там оно выявило какие-то там небольшие там условные сроки или полуусловные, или попал под амнистию. Но когда такие, как вы сейчас говорите, Лен, серьезные статьи, и действительно он идет настолько, как бы сегодня, я уже не раз говорил, выступал на сессиях, настолько все-таки все замкнуто на своих людях, да, на своих, в партии власти, то есть даже у них, как бы говорим, не то, что даже голод, мы же и предлагаем своих людей, мы сейчас могли бы прекрасно поставить там, наших кандидатов, да ту же Машу, да, нашу на центральном округе, там, человек-педагог, психолог, там, то-то, то-то, пусть лучше врач, я считаю, занимается своими делами, тем более уже врачей в политике хватает, да, ну нет, это же ЛДПР, как же на всероссийском уровне узнает, а там в Москве, что единственные выборы были и проиграли, да вы что, еще и Федорову. Политический плюрализм, да. Да, и поэтому это, конечно, страшно, и вплоть идти до такие меры, да, то есть, отдайте один район. То есть, видите, мы же прекрасно сейчас вспоминаем там Нюрбу, да, то есть человека закрыли, посадили, сейчас оправдали, и как бы, я имею в виду от партии «Справедливая Россия» Попов, да, правильно же фамилия, по-моему? Я хотел немножко сказать, ага. Да. Тогда, получается, вот сегодня от других партий ни одного главы района нет, да? Района именно. Нет, а там всего 3 разыгрывалось, 3 выиграли. Они сейчас этим и хвастаются. Нет, вообще имею в виду. Сейчас можно ответить, да, на ваш вопрос, Лена? Винокуров, Вилюйский. На ваш вопрос можно есть, ответить? конечно, есть. Нет, правильно говорит Юрий Никитич, правильно говорит, что... Я сейчас тоже Вот так хотел что я ответить. Да, Хотел бы Николай Николаевич, ответить на ваш пожалуйста. вопрос, Лена. Отвечаю на ваш Спасибо. вопрос. Слушаем.
КПРФ судимых нет, конечно. Ну и потом закон же у нас сегодня. Должен любой кандидат представить справку об отсутствии судимости. Обязательно без этой справки его не, значит, зарегистрируют. Это одна сторона дела. Но вторая сторона дела, что сегодня власть вот ввели для того, чтобы губернатор выдвинуть, нужно пройти фильтр определенный. Или у нас на главу фильтр. Это заслон. Сегодня Единая Россия, там количество есть, арифметика нормальная, и они могут любого притормозить. Сегодня очень умело власть пользуется. У нас в Уголовный кодекс внесены изменения. Сегодня 282 статья, которая говорит об экстремистской деятельности, по этой статье можно, сказал слово неудачно, можно возбудить и осудить, и он уже тоже не имеет права. Конституцию, вот мы, в нашей республике 41% против поправок проголосовало. Компартия тоже выступила, чтобы проголосовать против. Один момент там, прокурор субъекта федерации, по ныне действию, по предыдущей конституции, его кандидатура согласовывалась с субъектами. Депутаты Госсобрания УТУМН обсуждали кандидатуру прокурора. От прокурора очень много зависит. Сегодня это право убрали. Сегодня президент Российской Федерации назначает федеральных судей. Да, мировых судей еще мы утверждаем, но уголовные дела все рассматривают федеральные суды. И прокурора сегодня согласовывать с субъектом федерации тоже не надо. И поэтому вот мы сегодня даже по муниципальным выборам можем привести пример, когда в Светлом 2 суда у нас кандидат Васильченко подавал в районный суд, и прокурор выступал. Да ущерб же не нанесен, поэтому не надо там, значит, этот иск рассматривать. Сам прокурор, который должен стоять на защите закона, значит, его морально нарушает. Ладно, не нарушает, значит, по закону, но морально он плохой пример подает. Поэтому вот здесь сегодня нужно тоже выступать и нам, депутатам, обращать на это внимание, что сегодня все больше законодательство наше и уголовное, и, значит, другие направления направлено на то, чтобы ужесточить меры к тем, к инакомыслию. Да, вот еще раз повторю. Большое спасибо, Виктор Николаевич. Так, коллеги, еще будут вопросы или вот у самих наших приглашенных вопросы? Да, Лен, продолжу. Отвечу, пожалуйста, тогда. Да, пожалуйста. Да, Лен, спасибо. Ну, во-первых, хочу начать свой ответ с ответа Сюзанне, представителю Великой Хангаласской земли, которая, она действительно душой болеет за Хангаласскую землю. Очень приветствую, когда человек распространен своей любовью к родному краю, тем более к такому прекрасному и светлому. Вот. Хочу напомнить, что выборы в Хангаласах начинались весной. Это выборы должны были происходить в период в апреле месяце. Это были дополнительные выборы в связи с уходом в отставку. И мы, если помним, то там на месте в Хангаласах воспринялось неоднозначно повышение действующего главы, что его перевели в администрацию. На самом деле жители Хангалас восприняли это как понижением, и что это было сделано лишь с одной целью, для того, чтобы Борисова Федора Михайловича посадить на кресло главы Улуса Хангаласского. Извините, пожалуйста, напомните, а кто был, вот немножко, оказывается, из-за пандемии и прочего, вот до пандемии все забылось, там, кто был главой, его куда повысили, говорите? Гаврил Юрьевич Алексеев был. Кто? Да. Гаврил Алексеев. Он Все вспомнила. Замминистра. Его в замминистры, все поняла. Действительно, Спасибо. Ага. Да. И население очень болезненно восприняло эти перемещения, потому что они увидели в этой многоходовке очень плохую ситуацию для своей родной земли. Но, к сожалению, тогда
очень тяжелая была ситуация. Ну, во-первых, из-за пандемии. Во-вторых, Борисов Федор Михайлович провел огромную работу административную, потому что у него есть необходимые знания, у него есть необходимые навыки для того, чтобы проводить вот административную реформу. Он именно этим занимался на уровне республики. И он имеет соответствующее образование для всего этого. И, соответственно, когда он пришел на пост исполняющего главы Хангаласского улуса, естественно, он все эти навыки, которые он делал на высоком республиканском уровне, на уровне улуса, он легко и практически это внедрил. Имея свой большой административный ресурс и огромные связи на республиканском уровне, он легко внедрял и подавлял своих конкурентов. Я лично с 5 кандидатами разговаривал, которые были готовы бороться. Кстати, Ариносов вот тоже на тот момент был готов бороться, но и ряд еще других предпринимателей, и тот же самый Николай, который занимается борьбой, который сейчас птицефабрикой руководит в Нерюнгри. Я с ним 3 раза встречался. Мы готовы были его поддержать и уговаривали его, но они были оплетены по рукам и ногам, они боялись уголовного преследования. И вот этот страх, он проходил на протяжении всей весны. Нам все-таки удалось найти некий компромисс, найти некого независимого, ну не некого, прошу, более правильно скажу, Руфова Ивана, который согласился пойти. Вот, когда мы эту кандидатуру нашли, она оказалась неожиданно для администрации, для Борисова Федора Михайловича. Они этого всего не ожидали. Это резко, катастрофично все переменилось. И они не могли найти другого выхода и отложили, прошу прощения, выборы. Нашли причину из-за пандемии. Там как раз Центр избирком какую-то бумажку Филькину придумал. И они это все отложили. Вот. И лишь благодаря вот этому нынешние выборы состоялись. Если бы не было вот того варианта, если бы мы не нашли Руфова, если бы не согласился он, честь ему и хвала за тот мужественный шаг на тот момент, вот. Ну, а потом в последующем, там уже что пошло, то пошло, вот. Это Сюзанне, я напоминаю предысторию того, что там происходило, и спасибо ей там за те истории, которые она рассказывает. Ну, а в настоящий момент, потом в последующем происходило. Отвечая к вопросу об Ариносове, да, с ним тоже мы общались, вот, но на уровне непосредственно партийного мы, конечно же, поддерживали Борисову Наталью Ильиничну, так для сведения, Федот Семенович выступал, непосредственно совместное заявление мы делали. Это уже было сделано после того, как Иван Руфов там по состоянию здоровья снялся. Ну и не секрет, что на него административно тоже стали давить. Вот. А Борисова Наталья, в основном вся борьба, можно уточнить, можно уточнить, Борисова Наталья Ильинична, она работает в Хангаласской администрации в социальном направлении, да, начальник управления социальной политики, бюджетница. Да. Получается, смотрите, она член вашей партии? Нет, смотрите, мы ее не выдвигали. Она самовыдвиженец, мы ее не выдвигали, мы лишь высказали ей политическую поддержку, говорили о том, что мы ее поддерживаем. Вот. Относительно Ариносова, действительно, Владимир Юрьевич, он высказывал поддержку в его сторону, но это связано с тем, что с Владимиром Юрьевичем мы вот непосредственно перед выборами начали работать вот те, которые весной состоялись на Центральном округе, а у него с Ариносовым достаточно долгие, длительные, поскольку они уроженцы с одной земли, с одного куста, скажем так. Естественно, они давно были близки, и это было высказано. То есть это было не заявление партии, это было заявление кандидатов. Личное, да? Да. Вот. Так что вот по Хангаласам эта история достаточно долгая, длинная, и, к сожалению, она вот на ее примере я рассказываю, что она идет не на уровне избирательных участков, а идет там, где вот люди-то не видят и не участвуют в выборе. Необходимо предоставлять людям выбор, чтобы они могли в этом участвовать. Тогда наиболее лучшие кандидаты смогут проходить, а не тех, которых нам непосредственно показывают. Вот. Теперь, отвечая на вопрос, думаю, что ответил, а теперь отвечая на вопрос по судимости, конечно, мы
судимости не одобряем. Считаем, что все эти вещи, они не нужны, не являемся их приверженцем. Вот. Ну, прекрасно понимаю, что закон четко указывает, кто имеет право быть избранным, и там существует понятие, там, по каким статьям, там, тяжелые, тяжкие, малотяжкие, средней тяжести. Не особо в них разбираюсь, но есть там критерии. Помимо этого, там есть погашение судимости. Ну, мы живем, считаю, что надо стремиться жить в правовом государстве в рамках того, что есть, то есть. В рамках политтехнологических, конечно, можем высказывать свое мнение. У каждого свое мнение. Там, кто-то считает, что там женщины не имеют права управлять государством, либо какими-то территориями. Но это тоже, опять же, сугубо объективное мнение на уровне политических партий. Мы считаем, что если человек имеет право в рамках закона выдвигаться, то имеет право, пусть выдвигается. Основной выбор должен быть за избирателем, и необходимо всех доводить до избирательных участков. У меня такой вопрос. Да. Давай, Игорь. Вот в принуждении, или как правильно сказать, в привлечении досрочников, заочников к голосованию есть какой-то все-таки состав преступления? Ваши юристы это как-то проверяли? Мы не проверяли. На предыдущих выборах Алтуман, не те, которые сейчас были, а на совсем, которые давно были, там ранее было, в предыдущей редакции законов о местном самоуправлении, там необходимо было доказать уважительность своей причины. То есть, если есть командировка, то нужно было принести командировочное удостоверение. Если была болезнь, то нужно было принести. То есть, необходимо было доказать уважительность причины. Те изменения, которые были внесены в закон о о местных выборах, которые прошли 3 года назад, вот, партия власти указала о том, что необходимо уведомить. Уведомительный характер. Надо немножко по времени как-то ответ. Ну, давайте так, мы же договорились по времени. Да, и Виктор Николаевич тоже голосовал против этого, и Гаврил Павлович, мы голосовали против этого, потому что опасались, что будут злоупотребления. И как сейчас мы вот видим, что это так и оказалось. То есть, еще раз, было изменено с разрешительного характера, когда человек должен был доказать, на уведомительный. И вот мы видим эти последствия. Большое спасибо. Вашей партии, если в апреле будут выборы в Госдуму, вашим партиям хватит вот этих 7 месяцев, всего-то 7 месяцев осталось, чтобы достойного кандидата как-то подготовить и бой дать вот конкурентам? У вас какое мнение? Ну, я считаю, что у нас достаточно времени, и у нас есть кандидат Тумусов Федот Семенович, он подтверждает о том, что будет выдвигаться, и мы будем бороться, да, за депутатские мандаты. Это всем вопрос, да? Спасибо. А КПРФ? Да, ну, во-первых, КПРФ всегда участвует во всех выборах. Да, мы всегда готовы, в принципе, здесь постоянно работать. Компартия, в отличие, ну, не буду говорить там, в отличие от кого-то, но партия работает системно, ежедневно, со своими избирателями, со своей программой, значит, со своей газетой постоянно и так далее. Поэтому мы всегда готовы. Здесь дело не во времени, а с кандидатом вы уже определились, да, Виктор Николаевич? А? С кандидатом потенциальным вы уже определились? Ну, с кандидатом у нас даже несколько. А можете назвать, пожалуйста? Да нет, конечно, это неприлично сегодня называть. Да. Рано, да? Да, Хорошо. ну просто неприлично, да. Да? А почему? Лен, но ты-то угадай про ЛДПР, кто пойдет. Почему? Ну просто еще же будет приниматься решение. Будет приниматься решение. Вообще-то о кандидатах принимают решение не руководитель партии, а принимают решение съезды. Да, обсуждается очень. Поэтому здесь не секрет, а да, еще же не принято решение. Поэтому это понятно, решается коллективно, да. Это не в этом, что назвать. Хорошо, спасибо. А ЛДПР, Гаврил Павлович, пойдете сами? Или как? Ну, конечно, пойдем. А как? Надо идти, надо выигрывать. То есть, в этом году я уже готов, в 21-м,
стать депутатом Госдумы, потому что все как партии бы... должен быть готов всегда идти, конечно. Я тоже Ну да. согласен. Нет, я и по возрасту созрел, и по мышлениям созрел. И по опыту уже. Да, А поэтому по я думаю, Дальнему что... Востоку вы еще возглавляете, да, сейчас? Помните, вот координатор... Нет? Не, там сейчас разделили все, там разделили по депутатам Госдумы. Сейчас на каждом, у каждого депутата Госдумы курируют определенные области, определенные округа. Поэтому там уже как бы от этого давно отошли. Нет, все нормально, естественно. Тут единственный вопрос встает, кто будет возглавлять дальневосточный список. Естественно, чтобы выиграть и стать... То есть Жириновский хочет, чтобы депутат от ЛДПР был в Якутии. Команда ЛДПР хочет, я имею в виду высший совет. Поэтому тут главное самое сейчас правильно пройти все вот эти определенные моменты. Если это в апреле, конечно, я думаю, что каждой партии, которая тем более парламентская, хватит времени для того, чтобы и выдвинуть, и настроить кандидата на борьбу за кресло депутата Госдумы. Тем более, я думаю, чтобы было 3-4 депутата от Якутии, это было очень хорошо, потому что нас там не слышат и не понимают, я имею в виду в Госдуме, что мы совсем абсолютно другой регион. Имеете в виду Якутию или партию? Якутию? Да, я имею в виду только Партию. Якутию, да. Не то, что Дальний Восток, понятно, что чем больше депутатов на Дальнем Востоке, тем лучше, тем более сейчас политика Дальнего Востока. Мы говорим конкретно про Якутию, потому что одного Федота Семеновича... А почему Якутию не слышат? Потому что они не понимают, они думают, многие не относят нас к Дальнему Востоку, понимают по-другому. Многие, я говорю, что может быть от того, что все-таки мало депутатов Госдумы от Якутии, да, то есть вы же прекрасно знаете, видите, что Галина Иннокентьевна делает, что делает Тумусов и как это вообще происходит. То есть, может быть, она и много делает, но не так на слуху. Тяжело у партии власти добиться трибуны. Да, проще у ЛДПР, потому что нас меньше, и мы можем чаще выступать и чаще задавать вопросы. Поэтому тут Галина Иннокентьевна, скорее всего, где-то там внутри тоже пытается. Я думаю, что если будет 3-4 депутата от Якутии в Государственной Думе, это будет гораздо продуктивней для работы того же и поддержки того же руководства нашей республики, руководства нашей страны. Лена, разрешите я скажу, Лена. Лена, вот на ваш вопрос, на ваш вопрос, что не слышит. У нас в партии КПРС совсем другое. Четкая такая вертикаль. Если вы обратили внимание, когда Мишустин выступал в Государственной Думе, то от партии КПРФ, от фракции КПРФ был задан вопрос, будет ли финансирование строительства моста федерального центра, федеральное. И Мишустин, заместитель там его отвечал. Отвечал. Это наш вопрос, и мы сегодня очень четко у нас вертикаль взаимосвязь. Наши проблемы слышат там через нашу фракцию, через наших депутатов там в Государственной Думе. И он отвечал, что да, рассматривать вопрос будет. По строительству моста через Лену 2 раза правительство принимало решение о финансировании совместно с республикой. А сегодня что там по мосту тогда? Сегодня по мосту тогда какая ситуация? Вы, наверное, все знаете, депутаты. По мосту решение принято, сейчас проекты идут, но мы добиваемся того, чтобы федеральный центр тоже осуществлял финансирование. Как это было в предыдущие 2 решения правительства. Это было. И у нас очень четкая вертикаль, очень четкая, да. Большое спасибо. Так, я еще кое-что скажу? Да, пожалуйста. По Единой России, да, меня сейчас возмущает, именно, я подчеркну слово возмущает, то, что партия Единая Россия не принимает никаких решений относительно своего депутата по Амгино-Майскому участку по Ларионову, согласно которому, вы прекрасно знаете, да, что я все лето веду свое независимое расследование относительно Ларионова, и я обращалась и к руководству партии, чтобы они приняли какое-то решение относительно своего депутата, но тем не менее он спокойно там катается по своему участку, в Амге он там побывал, где-то еще там побывал, и при этом реакции 0 от Единой России. Вот этого я не могу понять. И хотела бы спросить у руководителей других партий, если бы в отношении ваших депутатов были бы приняты какие-то
проверки, да, потому что сейчас идет проверка Генеральной прокуратуры, инициированная, проверки следственных органов, то какая была бы ваша позиция в отношении подобного депутата? Спасибо. Ну, я очень коротко. Конечно же, мы приняли бы все меры для того, чтобы этого депутата отстранить, если там действительно что-то было. Но решает все суд. Но я жестко отношусь к этим, ко всей ситуации. Да. Я прекрасно понимаю, что депутат должен быть чист перед народом, действительно избранный, работать на благо своего народа. И никаких не должно быть там подковерных каких-то интриг, связанных с его там профессиональной деятельностью или там какими-то еще определенными деятельностью. У нас такого нет, у нас проще. Тут Единая Россия, тут совсем другой подход, их больше, и у них совсем другая ситуация в плане того, могут они наказать, могут ли они воздействовать на депутата, который имеет еще определенную такую серьезную должность. Можно я добавлю, Сусанна? Я, конечно, Да. вот темы Лорпа у тебя, да, смотрела, они резонансные, да. Вот, но просто я хотела еще тогда, раз эта тема пошла, ничего не говоря вокруг вот твоей тематики, я тогда хотела спросить, может быть, я что-то не прочитала где-то и ошибаюсь, а что тогда у нас Единая Россия вообще хотя бы из фракции или из членства, вот Виктора Лебедева же все обсуждают, вчера вот на вертолете летал, а он разве не на подписке о невыезде с Кантоевым, да, вот о себе напомнил громко, и у Чичигинарова же тоже проверки какие-то, вот все-таки было же какое-то участие в резонансном вот Это все члены Единой России, я не знаю, был бы Амосов, он бы... А кто еще у них же в каких-то был скандалах, нет? Не, она задавала. Сюзанна. То есть по Лебедеву и Чичигинарову какие новости тогда? Может быть, вот действительно руководители партии мониторите ситуацию? Ну, по Лебедеву там решение центрального аппарата Единой России же было, вроде бы. Что-то... Да. Вот. А то, чтобы из партии его или как? Там какое-то у него дисциплинарное взыскание у него было. Все понятно. А по Чичигинарову ничего, да, не слышно. По Чичигинарову... Да, мандатная комиссия, я не знаю. Гаврил Павлович, мандатная у вас Перфилев, да? Или он контрольный комитет? Кто в мандатной-то у вас? У нас контрольный комитет. Мандатная это Юрий Николаев, не Юрий Николаев, Андрей Николаев. Все, спасибо. Нет, по Чичигинарову мы тоже там, мы же сейчас говорим о том, что, ну, можно говорить, можно там кого-то обменять. Я не защищаю никого, да, я просто говорю о том, что сегодня есть какие-то расследования, есть руководство партии, да, есть руководитель, глава республики, да. И я думаю, что он все это знает и понимает, но мы же сегодня говорим, что СМИ может писать о чем угодно, о всяких там разрезании ленточек, непонятно, что деньги это вообще бюджета России, да, что там занимались федералами, стройки, но разрезают почему-то наши, да, и хвастаются этим. А когда вот такие проблемы возникают в плане там, ну, наших внутренних, да, и наша СМИ, оно просто молчит. Я имею в виду СМИ, которые получают, громадные деньги, да, на территории... Мы говорим про государственные СМИ молчат. Потому что мы-то не молчим, мы как раз хотим. Нет, я-то знаю, что вы не молчите, а как будто этого ничего нету, они молчат. Зато про ленточки, про памятники, про всякие праздники непонятные, они об этом вспоминают каждый раз. Для меня это смешно. Сусанна, я тоже хотел бы ответить, в принципе, вот по этим фактам, которые... значит, вы подняли отношения. Ну, во-первых, депутаты у нас, все дети депутата нашей фракции, они понимают, что нужно работать с своими избирателями и показывать пример. А то, что вот Ларионов судится с одним коммунистом, сварщиком, и уже суд его восстановил, Бугаенко, восстановил его на работе. А сейчас руководство Лорпа во главе с Александром Сергеевичем, да, Ларионов, подали на пересмотр, чтобы сварщика все-таки уволить. Но вообще там руководитель депутату, ну стыдно бороться, значит, со сварщиком, с рядовым рабочим и добиваться его увольнения, но просто в моральном даже плане. Поэтому здесь есть вопросы. Есть вопросы. Уж если мы отвечаем
наши избиратели избирают, то нужно отвечать, конечно, и бороться за каждого избирателя. Своим поступкам давать самую высокую оценку, критическую, я имею в виду, по каждому решению. Просто стыдно, когда в суде рассматривают, значит, дело в отношении сварщика. Да. Спасибо. И вот, Сюзан, тоже дополнительно хотела «Справедливой России» пояснить. Ну, наше мнение такое о том, что те расследования, которые проводятся, естественно, они каких-то последствий для того, чтобы лишить депутатского мандата, подобных полномочий, конечно, допустим, у фракционных решений, либо у непосредственно у партии такого ресурса нет, поскольку законом это не предусмотрено. Дополнительно, единственное, то, чем мы способны оказывать влияние, это исключение из фракций, либо объявление какой-то политической позиции. Такие заявления, они происходят. Например, у нас в предыдущем созыве Габышев Михаил делал несовместимые политические позиции и выходы. Вот, соответственно, мы его исключали из фракции. Вот. Сам он при этом, тоже дополнительно хочу пояснить, он написал заявление об сложении депутатских полномочий. Но «Единая Россия» определила о том, что они держали его заявление под сукном и не выдавали. Это было, это политтехнологический ход такой для того, чтобы Габышева, разделяя властвуй, они таким образом сталкивали непосредственно нас с другим человеком, которым долго с нами работал, сотрудничал, и при этом получать для себя некие бонусы, некие фишки. И достаточно часто они это используют с той целью для того, чтобы очернять и чернить в последующем, не давая, как вот вы говорите, исключить. То есть своих они не исключают и держат их, а когда, вот, допустим, у нас есть, опять же, в предыдущем созыве Румянцев Николай Иннокентьевич, когда у него произошла трагическая ситуация, Николай Иннокентьевич в течение недели положил заявление о сложении депутатских полномочий. Но опять же, «Единая Россия» не пустила это заявление в ход. Я лично к Жиркову 2 раза подходил и просил удовлетворить это заявление, потому что Николай Иннокентьевич очень сердечно и болезненно воспринимал эту ситуацию. Для него это было тяжелым гнетом, и он говорил, что сделав такой поступок, я недостоин такого звания и прошу сложить. Он же подавал заявление. Ко мне, чтобы я к Жиркову, я ходил 2 раза к Жиркову, он не исполнял. Таким образом, они, «Единая Россия», своих держат и даже не выдают. Другие люди, когда обращаются, они даже эти заявления тоже не пропускают. Непонятная ситуация. Что есть, то есть. Действительно больную, важную тему вы подняли. Спасибо. Спасибо большое. А скажите, пожалуйста, вот у вас же виновница всего торжества-то этих выборов по Центральному Вера Никифорова, да? Врач. Да. Ее полномочия когда будете подтверждать? И вообще сессия у вас по кадровой, когда будет рассматривать, если не секрет, вы же Тарасенко должны утверждать, и еще кого-то из ИО зампредов, да? Можно у лидеров фракции узнать, как вы примерно планируете эти кадровые вопросы решить? Независимо от того, когда сессия. Поскольку Вера Дмитриевна касается, можно я первый начну тогда? Да-да-да. Наши полномочия непосредственно, мы подтвердили ее полномочия непосредственно решением Совета, направили решение в Центральную избирательную комиссию. Центральная избирательная комиссия провела заседание, ее полномочия как депутата городской думы сложила, и поэтому произошли выборы. Как депутата Илтумена они подтвердили и выдали ей удостоверение депутата. Но они не подтверждены, потому что это должно быть на пленарном заседании произойти. Пленарного заседания очного у нас нет, и пока нету. Я вообще считаю, что неправомерно, что депутатам, члены правительства работают, муниципалитеты работают, и я считаю, что и депутаты Илтумен тоже должны очно заседать. И категорически против этих заочных заседаний. Ожидаем. Лена, у меня такой вопрос. В принципе, это правильно, у вас же там спикер заболел вроде. Дай бог здоровья. Лена, так, что касается спикера... сказать, да? Вопрос совсем был задан, да? Да, всем, конечно. Да, Лена, всем был вопрос задан. Действительно, мы председателя правительства будет избираться очно, чтобы уже сессия не заочно. Поэтому, когда
да, когда уже будет все депутаты соберутся, как говорится, чтобы видеть непосредственно. Поэтому мы уже, смотрим, вопрос уже возникает, безусловно, к исполняющему обязанности председателя правительства. Например, последний, который касается вопросом оптимизации, опять же, которая продолжается. Да, оптимизация продолжается. Значит, определенное сокращение там намечается. Поэтому здесь вопрос уже возникает, да. Поэтому... А у меня такой интересный вопрос. Да. Такой интересный вопрос. Вот поддерживаете вы инициативу Виктора Николаевича Федорова по изменению регламента, где речь идет о импичменте председателю Госсобрания? И там же, по-моему, надо 24 голоса депутатов набрать, да, чтобы эта поправка была рассмотрена Илтуменом. Вот ваше мнение по поводу этой инициативы? Изменение регламента вот, в части импичмента председателю Госсобрания. В части упрощения процедуры отстранения председателя, вот мы материал писали. Да, такой интересный вопрос. Ну, чтобы Очень. не 2/3, а 50% голоса. Коротко очень. Там же председатель все равно назначается с согласованием руководства страны. Не так просто можно стать председателем, если я не ошибаюсь. И тут как бы Нет, сейчас не можно о принимать... речь идет, об Об отстранении. Отстранение, на самом деле все функции, которые могут как бы усилить статус депутата, конечно, нам на руку, я считаю. И так должно быть. Ну, даст ли возможность сегодня партия власти это сделать? И как бы даст ли возможность все-таки... мы же сейчас говорим прекрасно, что нас с каждым годом, вот я смотрю, да, моя точка зрения, что у нас наш статус, да, и наше отношение вообще правительства к нам, да, оно на самом деле, не то, что неуважительно, оно не, как сказать, ведут себя они очень как бы неуважительно и не оценивают то, что мы все-таки, в отличие от них, да, были избраны народом, за нас голосовало там, не 1000 человек за каждого, который является депутатом, депутатом Илтумен. Естественно, статус депутата, он должен соответствовать действительности. И каждым годом, я думаю, должен наращиваться и быть гораздо серьезней, статусней, чтобы было уважение все-таки руководства республики. Вы же прекрасно видите, как происходит, что происходит с бюджетом, да, как распределяется бюджет, что не прислушиваются к нам, ни к Виктору Николаевичу, ни к Юрию, ни ко мне, по поводу того, что мы хотим и что мы видим. Они хотят то, что они хотят, или там партия власти, те же депутаты определенно затаскивают определенные деньги на свои районы, там пусть даже будет 5 школ, мы в город Якутск не дадим, пусть у него будет 6-я школа, да, у него там договоренности есть определенные с властью, с руководством, но только не к нам. Поэтому на самом деле, скорее всего, может быть, это будет правильно, да, чтобы у нас какие-то еще были полномочия. Но кроме этого есть куча всяких вопросов, связанных с полномочиями, с другими, которые гораздо важнее, чем полномочия для снятия спикера нашего парламента. Это мое мнение. Я бы хотел тоже несколько слов сказать. 2/3 сегодня есть. Безусловно, 2/3. Если перейти, чтобы 70 депутатов, 36 депутатов отстранили председателя, но пока мы не видим в этой необходимости менять эту статью. Пока не видим необходимости. Вообще председатель, мы добиваемся того, чтобы председатель Госсобрания Илтумен был все-таки это высшая законодательная власть в республике. И поэтому она должна быть председатель принципиально выступающий. И у него, если вдруг появится возможность его критичить депутата, который, с критикой выступает. Сейчас я скажу, чтобы он замолчал. Защищает, значит, мнение всех избирателей, не только от той партии, которую он избран. 2/3 пока это достаточно. И менять, чтобы 35 депутатов подняли руки и освободили, но нет необходимости такой. Спасибо. Коллеги, я извиняюсь, я отключаюсь, потому что... Да, спасибо вам большое.
Гаврил Хорошо, Павлович. спасибо большое, Гаврил Павлович. Можно до бесконечности разговаривать, Да, поэтому да, лучше Академик, почаще. мы тоже закругляемся. Почаще.